Всем привет! Меня зовут Дима, и сегодня я расскажу, как настроить выгрузку новых строк из Google Sheets в сервис email рассылок eSputnik. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать новые строки из Google таблиц в другие системы. Например, вы сможете добавлять новые контакты в eSputnik, настраивать по ним email рассылки и всячески взаимодействовать в дальнейшем. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных Google Sheets. На этом этапе вам необходимо выбрать действие. Выбираем «Загрузить строки новые». Далее необходимо подключить ваш аккаунт Google Sheets к системе Apex Drive. В этом окне нужно указать логин и пароль личного кабинета Google. Далее необходимо предоставить все разрешения Apex Drive на работу с вашим аккаунтом Google. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вам необходимо выбрать файл и лист, из которых будут передаваться новые строки. В поле «Начать загрузку данных со строки «Номер» вам необходимо указать номер строки Google таблицы, с которой вы хотите начать выгрузку данных. Например, если у вас в таблице находится 1000 строк и вы не хотите все эти строки передавать, укажите в этом поле цифру 999 для того, чтобы начать загрузку с последней из них. В данном случае у меня в таблице находится 2 строки, поэтому в этом поле я укажу двойку. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы видите данные, которые находятся в выбранной строке. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». На этом настройка источника данных Google Sheets успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем eSputnik. Далее необходимо выбрать действие. Добавить новый email. На этом этапе вам необходимо подключить ваш аккаунт eSputnik к сервису Apex Drive. Для этого необходимо указать логин и пароль личного кабинета eSputnik. Когда необходимые поля заполнены, кликаем «Сохранить». Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». Теперь необходимо выбрать адресную книгу, в которую вы хотите добавлять новые контакты на основании новых строк из Google таблицы. Далее вы увидите поля eSputnik для создания нового контакта. В эти поля вы можете назначить переменный из Google таблиц. Для того, чтобы это сделать, кликните в поле и выберите переменную из выпадающего списка. Когда все необходимые поля заполнены, кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите пример данных, которые будут отправляться в eSputnik в виде новых контактов при каждой новой строке из Google таблиц. Если вас что-то не устраивает, кликните «Редактировать» и вернитесь на шаг назад. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в eSputnik». После успешной отправки переходим в eSputnik и проверяем результат. Если вас все устраивает, возвращаемся в сервис Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных eSputnik успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление и выбрать интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграции и удачи!